Друзья, всем привет! Добро пожаловать на канал. Это Станислав, и мы разбираем вторую часть поднятия Audi с колен. В этой части мы поговорим про технические моменты, с чем мы столкнулись и как я ошибся с расчетом, потому что, по моему мнению, вложение в 500 тысяч рублей должно было полностью решить все мои проблемы. Что, друзья, я приехал уже в Березовский для того, чтобы забрать с терминала кушку. Завелся красавчик или красавица, не знаю, кто он будет или она будет. Это покажет только время. В общем, довезли без всяких происшествий. Ну и с этого момента начинается история восстановления. Сейчас уже поеду в покрасочных несколько мест для того, чтобы проценить более точно уже стоимость окраса, а потом уже отправить на техничку. Мы перетягиваемся в сервис к Александру Навакина 1. Он специализируется автомобилями именно Volkswagen, Audi, Porsche. И туда я, естественно, отправил свой автомобиль для дальнейшего ремонта. Саша у нас, Александр, первый раз увидит сейчас машину. Просто интересна его реакция. Да, у меня губа отпала. Отвисла. Губошлепная пока. Так, поднятие бровей уже. Не, ну самое страшное это бампер. Ну, по сути, да. На первый взгляд. Не, я сказал, с 10 метров, в принципе, ничего. Не углубляет. Нет. Ну и что ты видишь, грамотно делал. Да, заметно. Даже стыдно, что зашпаклевали. Дальше больше, ты посмотри. А здесь четко видно, баллончиком крашено. Ну, видно, специалист руку приложил. Ну, то ли руку, то ли ногу, еще непонятно. Нормально. Даже не видно, что крашено. Руки черные. Да, вот так вот вообще. Порванная мне. Могу открыть? А руль-то руль, да ты их. Да, руль офигенный. Люкс какой-то. Ага. Нормально? Это меня у тебя надо спросить. А тут активная рейка? Активная рейка стоит. Да, активная. Я думаю, что карданчик снизу. Ну, карданчик это еще не страшно. Ну, потому что вот я держу, здесь нет люфта, люфт внизу. Все, начал разбирать, короче, уже машину. Правильно, как алькантара засаливать. Но это нам перешивать будет. Не почистится? Слушай, да я не хочу алькантару. Самоделка. Ну, типа аудиоэксклюзив. Бампер, что ли? Да, стекловолокна уже. Тут картошку садили. Не только картошку, блядь. Окучивали. Причем цвет-то разный еще. Так оранжевая она, по идее. Сверху красная. Еще с черным. Я и говорю. Так точно, грызли. Да, это менять надо. Так, ну что, у нас бедолага заехал в сервис. Сейчас полностью все осмотрим. Сделаем еще заключение. То, что не заказывали, да закажем. Надеюсь, не такой большой список это все будет составлять. И начнем делать техничку. Слушай, классный лайфхак. Да, зачем покупать пыльник, когда можно вот сделать такую вырезку? И неплохое решение в целом, да? Пока не поднимешь тачку. Вот это вот красота здесь. Смесь масла, антифриза. Все это на вентилятор. Или к тому же сырой мотор будем опускать. Ну да. А что теперь делать? Опустим, поменяем цепи, спереди все поделаем, развали поделаем. Да? Ну и форсунки, клапаны. То есть, я не знаю, второй поддон есть смысл? Или нет? Тут столько масла. Работа
просто непочатый край. Нет, потому что есть ли смысл второй поддон скрывать? My driveway got black on black on black on gray. Big dog that I had to sway. I dare you to come play. Не стал терять время, естественно, начал заказывать запчасти. Запчасти вышли, мягко говоря, не слабо. То есть понимаем, что мы будем переплотнять между двигателем коробка, это значит задняя лобовина, это значит цепи ГРМ, естественно, прокладки ГБЦ, клапаны, турбины, ну и дальше по списку. То есть достаточно большое количество прокладок и других запчастей я уже начал заказывать. Приехал в магазин. Вот так вот выглядит. Вот так вот выглядит 100 тысяч. На самом деле немного. И вот обратите внимание, вот это вот Фэби. При этом все мы видим, что здесь запилены номера. Вот так вот. То есть, в общем, если будете брать комплект ГРМ, то вероятнее всего вам попадется оригинал. Так, вот так выглядит, да, комплекты прокладок, уплотнений. И здесь у нас при этом все не хватает еще для прокладки ГБЦ, потому что будем снимать по факту, смотреть. В общем, в целом это уже, Ну да, у нас идут это планки для фар рестайлинговых. В общем, комплект собрался. Цепи. Борозда приличная. Ну, выкрашивания еще нет. 5-й цилиндр. Обломилась свеча. Придется его сверливать. Что-то делать. Ой, страшно, страшно. Ой. В работе у нас все еще Q5. Двигатель ЦЦВА. Номер двигателя. Заменили насос уже. Переклеили переднюю крышку, сальник поменяли. Помыли поддон. Заменили уплотнение теплообменника. Развала блока двигателя. Новый теплообменник. Установлен новый комплект цепей привода ГРМ. Сейчас будем закрывать крышку. И ждем головки блока, шлифовки. Ну и не мог я устоять, естественно, что делает вид автомобиля, это диски. Я начал, естественно, их искать и смотреть, что подойдет к этому кузову. В этом моменте мне очень помогли ребята с Baikal Wheels. Они занимаются дисками, и присмотрел я один комплект у них и заказал. Диски ко мне пришли. Я полностью натянул резину, решил посмотреть. Но, к моему удивлению, я разочаровался, потому что мне не понравился вынос, мне не понравилось, как стоит на автомобиле. И у меня возникла проблема, что с этим делать. Я связался с ребятами из Baikal Wheels и объяснил свою ситуацию, сказал, что это проект на YouTube, и возможно ли эти диски поменять и привести мне шире. То есть, как бы мне вернуть деньги смысла не было никакого, мне надо было просто поменять эту же модель, только более широкую, с большим выносом. И на что ребята согласились. Так, вторая попытка, вторые диски, уже коробка побольше.
Моей идеей было взять этот автомобиль, и, как вы все понимаете, он дорест, и я хотел, естественно, его переделать в рест. Для того, чтобы переделать в рест этот автомобиль, достаточно поменять фары и фонари. Что я и сделал. То есть в Москве я сразу же приобрел новые фары и фонари. Да, made in China. Честно, откровенно скажу, как есть. Но при этом всем, взяв фары, я отвез их в Синон Shop к ребятам. Они полностью разобрали все внутрянку. Причем все подвижные элементы внутри фары они поставили от оригинала, а вместо линз поставили именно линзы трехчиповые. И свет должен быть замечательный. Но при этом всем я покрасил эти фары в черный цвет. Так, заехал в Xenon Shop. Мне позвонили, точнее написали, что фары уже готовы. Даже отправили одну фотографию, заманивающую, чтобы быстрее их забрать. И я вам скажу, блин, результат должен быть бомбезный. Так, где у них только вход? Так, ну пришел этот момент. Вот такое у нас получилось. Ну да. Очень даже хорошо. Я столкнулся со следующей проблемой. По выпускному коллектору, когда мы разобрали двигатель, одна из труб была повреждена, перегоревшая гофра. Обнаружена вот такая дичь. Что в свертке, я не знаю. Будем разворачивать, не будем. Да ты музыкант, блин. К сожалению, у нас нигде этой трубы я не нашел выхлопной, и заказал я его из Гомеля, с Беларуси. А так как у меня двигатель CCVB, я, естественно, по артикулу заказал эту трубу. Она приходит, и, к моему удивлению, они абсолютно разные. Так, короче, приехал снова к Саше. Ну, я тут самый частый клиент, видимо. В общем, ситуация следующая. Выпускной коллектор. Заказал с Белоруссии. Привезли, все классно. Ставим. Здесь фланец прикручивается нормально, а здесь он больше. Короче, не подходит. Как можно комментировать это все? Да хрен его знает. Вот так вот. Если вот, в принципе, на видео видно, что вот этот больше. Я даже вижу, что вот этот больше. При этом идентичный абсолютно. Труба толще, видишь? А, труба даже потолще, да? При этом это тоже с 3-литрового дизеля, с А6, кстати говоря, насколько я помню по объявлению. Но при этом всем артикул выпускного коллектора один в один. Вот как так возможно? Что-то новое узнаю. Это твой уже БКС буквами написан. Да. А может, мои изначально были не те? Тут вообще ничего не было. Вот, представляешь? Левый подходит нормально. Лево подходит нормально. Блин. Вот что значит, да? С чем можно столкнуться? Короче, возможно, кстати, что вот этот коллектор. Не мой, да? Ну, получается, оба не твои. БКС буквами. БКС, да. То есть вообще, то есть... Ну, по факту, видишь, труба толще. Либо прямо от них отрезать. Отсюда отрезать и сюда приварить. Так будет правильно. Потому что эта часть... Ну, чтобы, да, геометрию еще соблюсти как-то более-менее. Вопросов не возникает. Надо вот здесь резать и сюда приварить. Вот такие решения. Режем, варим, режем, стучим. Потому что трубы будут разные. А, ну чтобы, Хотя да, внутри, да. смотри, одинаковые. Ну да, внутри-то одинаково как будто бы, а вот здесь на выходе они толще просто. БКС, короче. Походу уже были какие-то, возникали вопросы по выпускным коллекторам. И, возможно, даже меняли. Кстати, вот зрительно. Это вроде выглядит одинаково. О, прошло уже. Прошел месяц. Мы еще все это еще в этой стадии. Позвонив предыдущему владельцу, Миша, привет, оказывается, что выхлопную систему, выпускные коллектора, он поставил от БКС. Точнее, ну, от другого двигателя, чтобы вам было понятно. Они от CCVB. И я остался с двумя трубками, которые просто разного диаметра фланцы. Ну, я не растерялся, заехал к ребятам в КАТ-авто. Они мне полностью отрезали верхнюю часть, где у нас крепится фланец, и приварили именно фланец от старой трубы, и мы это все дело поставили. Авто оставил выхлоп, чтобы поменяли фланцы. В общем, сейчас уже работа проводится.
Надеюсь, что уже готово и можно будет забирать. Потому что я был вот после Аркана, который стоит уже, в принципе, там. Приняли решение, что трубу оставим свою старую и при этом всем переварим просто гофру. Заглянем-ка. Да, работа ведется именно с переваркой. Вот так вот зафиксировали. Позволишь, зайду? О, мы уже на процессе сваривания гофры. Да, то есть вот так вот зафиксировали. Одна сторона уже проварена. Что ж, вы такие останутся? Могу зачистить. Ну да, покрасивее, чтобы. Все, отлично. Уже заканчиваем, да, грубо говоря. Ну и все, то есть геометрия не меняется, просто гофра меняется. Классно. Ладно, не будем мешать. Ждем и едем к Саше. Отдавать уже, чтобы двигатель полностью собрали. Поддон тоже приехал. И я надеюсь, через пару дней уже все, машина встанет на ход. И поедем по красочному. Выхлопная труба — это еще просто ерунда по сравнению с тем, что я увидел, когда приехал. Я был как раз в командировке в Армении, возвращался, мы пригоняли автомобили. Приехал к Саше, говорю, как дела, как у нас обстоят дела. Я уже вижу пустой блок, то есть полностью разобранный, головы скинуты. Но, как оказалось, в двух поршнях у нас трещины. Вот это поворот! Ты гипнотизируешь ее, что ли? Да нет, просто. Ну, я также. Что скажешь? Ну, ж пиздец вроде как. И это меня не обрадовало, потому что один поршень от этого двигателя сейчас стоит в районе 60 тысяч за одну штуку. То есть в круг у нас получается 6 на 6, 360 тысяч рублей. Это, мягко говоря, меня не обрадовало, но нужно было что-то решать. Конечно, китайские поршни я решил не ставить, потому что я считаю, что это кощунство. И я нашел человека с Севастополя, у которого была немножко другая проблема с двигателем. У него был Porsche Cayenne, и у него задрало одного из цилиндров. Но 5 поршней у него остались целые. И первый, четвертый цилиндр, точнее поршень, я у него приобрел. Да, он бэушный. Многие осудят эти моменты, я прекрасно понимаю, но в контексте этой ситуации я принял решение, что сделаю именно так. 325 день, а у нас двигатель все собирается, разбирается, потом снова собирается. Короче, со Севастополя приехали поршня, Сашка уже их отмыл, почистил, короче. Вот так они выглядят. В целом они выглядят как минимум лучше, без трещин на самом полотне. В общем, поршни тоже дочищаются, будут ставиться вместо тех, которые вот у нас приказали долго жить. Вот они, трещины. И с той стороны абсолютно так же красуется новая помпа. В общем, до кучи. Сейчас Саша еще позвонил, говорит, слушай, давай-ка отвези стартер-генератор на ревизию. Конечно, что, блядь. Просто бабки, блядь. Да, кстати, вот еще тут заварен. Это корпус ИГР же, да? Какого хрена он заварен? Почему так обломили? Прикручивали неумелыми руками или ногами. На перекос что-то получилось, а никто не будет. Ну да. Есть риски, но я думаю, что все получится. И все на самом деле встало очень хорошо. И Александр сказал, что переживать не стоит. Поэтому я проеду обкатку 2000 и посмотрим. Я думаю, что все должно быть замечательно, потому что это все-таки оригинал. Шли документы, приехал Генератор со стартером после ремонта профилактического. Ну и как раз будем его ставить там. Слишком часто беда стучится в двери, но не трудно спасать
спасателей поверить. Лишь стоит только их позвать, друзей не надо долго ждать. Чип-чип-чип-чип и Дейл вам спешат. Чип-чип-чип-чип и Дейл лучше всех. Они всегда спешат туда, где ждет беда. Там, где они, всегда успех. Приехал я забирать наконец-то сервис автомобиль. К сожалению, на лете. Сейчас поеду без шиномонтажки, потому что надеюсь, что я доеду с таким гололедом. Но еще асфальт у нас на дорогах. О, запустим, прогреем этого зверя. Аккумулятор новый. Но пуск. Тяжеловато, что-то как-то было. Ну что, ощущения пока непонятно какие. Еду, тем более заснежено, потихонечку. Непонятно, проходить мне обкатку или нет. Приборка у нас вот покидает чат с подсветкой. Но в целом едет все уже как-то в целом хорошо. Не знаю, утешаю себя, есть переживания по поводу двух поршней этих. Но что сделано, то сделано. Я думаю, что все-таки доля везения, она должна присутствовать, и здесь все обойдется. Вот. В принципе, работает ровно. Ну, по поводу того, чтобы разогнаться, это уже я сделаю на зимней резине. Сейчас уже чуть-чуть осталось до шиномонтажки. Потихонечку докатываем и перебываем. И сейчас вот тоже очередной квест. Болты здесь другие. Интересно, подойдут они на те диски или нет. Если нет, блин, я надеюсь, что в багажнике заводские болты остались, и на них поставим. Потому что там проставки еще, по-моему, на 4 или 5 миллиметра. Нет, сантиметра даже. Так что посмотрим. Посмотрим. Загадывать не будем. Ну, звучок сзади. Неплохо. Катит, красоту катит. О, какие жирненькие, вкусненькие, вместо вот этих озов. О, да. Вашему вниманию диски на машине выглядит даже круче, чем я ожидал. Вот смотрим, прям парочку, вот прям угадал, прям тютелька в тютельку, как говорится. Спереди, конечно, жирноватенько так чуть-чуть выступает, но вот зато сзади прямо секс-бомба. Короче, сразу плюс 50 к виду. И спустя 2 месяца автомобиль выезжает из сервиса. В принципе, казалось, что основная, самая тяжелая часть на этом закончена, и остались какие-то вот такие несерьезные моменты. Это восстановить салон и покрасить кузов. Но я сильно ошибался. И что происходило дальше, вы увидите в другой серии. Спасибо за просмотр, подписывайтесь, ставьте лайки, я буду очень признателен этому. Всем пока! У нас было под накладками. Вот как так происходит? Четко контур и вот так вот до капота. Так вот красиво происходит процесс смывки. Уже машина. Потихоньку я уже вижу заднее сиденье